Как дурачат украинцев провокаторы и российские телеканалы? И почему украинский Восток так легко обмануть? Материально мы поощряем мы это, потому что вот этот гривен каждый. Девочка, спасибо. Запишите. Соответственно, с украинским законодательством адреса помещений для голосования и адреса помещений окружных комиссий могут быть изменены не позднее чем за 25 дней до даты голосования. Соответственно, адреса участков, которые указываются в почтовых именных приглашениях, являются окончательными. Но знают ли об этом украинцы? Я вам говорю официальную информацию. Я не знаю. А кому она надо информации? Вы знали об этом? Никто не, не говорит. Произвольно выбираем участок и печатаем объявление о том, что во время голосования он работать не будет. По техническим причинам просим избирателей проголосовать на соседнем участке. Расклеиваем фальшивки и рассказываем местным жителям про изменение места голосования. Голосовать вы должны были идти на выборчий митинг в другую. Вы готовы? Хорошо. Вы должны были голосовать на улице вокзальной 11, у вас переносится адрес на Киевскую 78. Вы поедете, да, голосовать? Да. Вам нужно ехать на соседний участок. Ну, вы придете, да, туда? Теперь вам нужно голосовать на Киевской 78. Получается, все было. Да. На... Ваш избирательный участок он переносится? Не, ну я вам не верю просто. И четверо из пяти людей поверили в нашу провокацию. В условиях настоящих выборов они пошли бы по ложному следу. И не найдя себя в списках на соседнем участке, возможно бы отказались от дальнейших попыток проголосовать. Не Неудобно. Нет, буду узнавать, что и перенос. Буду возмущаться. Теперь новое испытание для украинцев. Кто и за сколько готов продать свой голос? Важно сейчас ваше согласие, чтобы мы вас записали, чтобы мы под вас выделили определенную сумму. Ну, так, если так. я сейчас, например, соглашусь. На каждого по 300 гривен. Просим людей вынести бюллетень, поскольку на участке якобы готовится провокация, и бюллетени будут испорчены. Соглашаются трое из четырех. Этот бюллетень мы хотели бы, чтобы вы вынесли, не просто вынесли, а дали нам. А вы согласны так? Согласна. Нам надо, чтобы вы их вынесли с собой и дали нам. Мы материально потеряем это. Еще потому, что по 500 гривен каждым. А подождите, подождите под, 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 секундочку. Кто хочет, тот пусть продает, покупает, но я не заинтересована лицо. Я именно прийти на выборный округ и проголосовать. Если вы готовы да. помочь нам вынести бюллетень, да. поощряем такую инициативу. Материально. Девочки, спасибо. Запишите. Смотрите, вот сколько уже людей согласилось. Это так, все Я семьи. тоже согласна. Так ну. же, давайте мы вас запишем тоже? Пиши, конечно, ага. Угу. пиши. Ну, щось в мене таке, наче, причувствує, да, що щось воно лучше може буде, махінації може не буде ніякої. Ну, ви не знали, що билетель, не можна виносити бюлетень з помещення, в якому проводять виборці? Ні, я не знала цього. Украинцы доверчивы и этим активно пользуются провокаторы. Но главное оружие Кремля ⁇ машина пропаганды, неустанно очерняющая украинские выборы. Что по улицам Киева ходят фашисты, бендеровцы, которые заставляют всех говорить на украинском языке, которые гоняются за всеми, кто говорит на русском языке и так далее. Они в это верят. Как доказательство вот эти документы. Тут четко указано, что и как показывать и о чем нужно говорить. А инструменты очень примитивные, черные называть белыми, наоборот, подавать только одну сторону, и делать это довольно качественно, профессионально, с хорошей картинкой. Российские журналисты знают, такие бумажки присылают из самого Кремля. В Российской Федерации за все это отвечает администрация президента России Алексей Алексеевич Громов, заместитель главы администрации президента. В России немыслимо ослушаться Кремля. И поэтому все частные телеканалы, все так называемые бизнес-информационные агентства все равно будут выполнять то, что им напишет там, местный капитан или майор ФСБ. Генеральная линия Путина проста. Цель оправдывает средства многие становятся жертвами этой пропаганды и социология это фиксирует. Должен кто-то и врать, потому что кто-то хочет услышать это вранье. Это заслуга кремлевской глашаты, тех самых первых лиц российских телеканалов. Здесь ничего нового, особенно на не придумано. Вот, чем больше ты называешь, говоришь неправду, тем больше люди начинают думать, что это правда. Не важно, что произошло, важно, как показать. Знакомьтесь. Это или ины обычное донбасское семейство. Дни проводят в заботах, вечерами собираются возле телевизора. Оттуда и получают всю информацию о событиях в стране. В течение месяца мы будем наблюдать за тем, как телевизионная картинка влияет на политические взгляды членов семьи. В начале нашего эксперимента все или иные убеждены, что на выборы обязательно пойдут. И даже уже определились со своими фаворитами. На выборы я в любом случае пойду. Нужно как-то уже восстанавливать мир в Твой голос может быть решающим. Решается будущее страны. Первые несколько дней или иные смотрят привычно Украинские телеканалы. Кто бы ни пришел, как будто здесь штурмуют две стороны. А сесть, а сесть за стол переговоров? Нет. Потому что так договариваться. Видно же, что люди более-менее в адеквате. Когда на человека идет несколько потоков, он может перебирать. А вот когда один, как в России, и вот тут-то все и начинается. К концу первой недели в доме исчезают все украинские телеканалы. Их отключили сепаратисты. Мнение я свое не поменяю. Я уже как бы взрослый состоявшийся человек, и поэтому буду голосовать так, как я уже решил. Я со смотрю на это все. Абсурд. Мне просто жутко что так Ночь одну не спала, потому что настолько все привелично. Задача пропаганды российской – страх усилить сильно. Да? Вот они начинают бить такие вещи, которые не могут оставить человека равнодушным. Страдающие дети, несостоявшееся государство. Все вот социальные страхи. Идет вторая неделя эксперимента. Десятилетиями выработанная потребность телевидения продолжает каждый вечер собирать семью экрана. Это же правда. короче, смотрите свой бред дальше. Себе. Евгений Батонный, Максим Байцов. Нет, ты посмотри на него. К тому, что мои родные смотрят новости русские, я отношусь негативно. Все очень наиграно. И это реально похоже на цирк. Третья экспериментальная неделя в семье Ильиных проходит крайне напряженно. Сын Сергей активно призывает родных отказаться от российского ТВ. Это все русская пропаганда. Это жизнь настоящая. И мы слушаем, мы видим, мы понимаем. Не не Но как Скоро мы на улице выходить не да? сильно настроен, да. немножечко так это успокойся. Сын поддерживает эту всю бандеровскую хунту. Но ну, все-таки мы надеемся, что переубеждение произойдет семьи начинают между собой ссориться, разобщаться. Это часть единого плана по ослаблению украинской государственности, нашей способности к сопротивлению и так далее. В результате все старшие Ильины уже не собираются на выборы. Сергей остается в меньшинстве. Почему мы должны подыгнуть их Зачем? Я мы не же хочу. Также проголосовать за того, кто нам интересен. А мне из них никто не интересен. даже не интересовался. Из, из тех, кто там... зрения уперся, и все. Как на меня может повлиять мой сын? Скорее всего, я хотелось бы, чтобы еще мог на него влиять. Это все последствия российской пропаганды, и я не согласен. Нельзя всех под одну гребенку. Последняя неделя эксперимента также принесла в дом или иных споры и разногласия. Ты посмотри, уже ни одному кандидату, получается, верить нельзя. До чего страну довели? Бендера фашистская. Я, например, видел, что русские Стреляют в украинцев. Россия врать не может. Наши, конечно, политики говорят не всю правду. Послушаешь Россию, она как-то больше освещает. Современный мир – чрезвычайно сложная штука. Что делает российская пропаганда? Она его редуцирует, она его сильно упрощает. Она опирается на то, что вот пожилые люди усвоили еще в Советском Союзе. Все вот эти простые мысли. На хорошей энергетике, лозунговые такие. Время выяснить, изменилось ли отношение среднестатистической восточно-украинской семьи к участию в президентских выборах под влиянием российской пропаганды. Напомним, месяц назад все четверо или иных были готовы участвовать в голосовании. На выборы мы идти не будем, потому что за кого голосовать? За, за, за националистов? Лучше идти в соединение с Россией. Я не хочу идти на выборы, я не хочу участвовать в этом бардаке. Там уже все, все давно поделено, все давно куплено, все давно роздано. Я уверен в том, что мой голос что-то весит. Если мы объединимся, то можно прийти к общей цели, к нормальной жизни. Россия против всего мира. Почему только Кремль не считается с выбором украинцев? У России нет никакого права втручаться в процесс принятия решений. Но мы опасаемся, что Россия хочет подорвать проведение выборов 25 мая.